зимним морозным вечером был найден маленький пушистый комочек, замерзший, почти бездыханный. И только маленькое сердечко тихо отстукивало ритм жизни. Ha ha ha!
красавица, эта малышка когда-то была найдена замерзшей в снегу и выросла в приюте. Очень доброжелательна к людям. Замечательная малышка. Крошечка такая, 70 сантиметров холки примерно. Но очень красивая собака. Где-то в роду, видимо, были алабаи у нее. Слушай, ну какой здесь снег? Таня, вам там хорошо? Вставайте! Вставать! Что, помочь? Она играется! Она думает, что ты играешься. А ты конкретно на попе сидишь. Ты сможешь встать или тебе помочь? Все, молодец. Давай скорее, пока она не опомнилась. Ой, пошли, пошли, у меня ноги уже замерзли. Рука замерзла скорее. Идем, малышка, идем домой. Идем, девочка. Жаль, конечно, с тобой бы еще пару часов бы погулять. Но мы уже отморозились. Ну ты посмотри, как только я собираюсь ее снимать, она перестает. Кимба! Кимба! Давай, Кимба, Румба! Ну, красотка! Конечно, красотка! Посмотри на нее. Тань. И рыжий. Рыжий, ты еще не научился танцевать, как Кимба? Больше я тебе в вольер не захожу. В прошлый раз толкнула меня и убежала. Рыжий хвостик. Девочка моя красивая. Девочка моя хорошая. Ну ты красотка. Кимба, подожди, скоро дом построю. Может быть. Ну мечтаю. Переедешь к нам жить. Что ты бегаешь? Кимба, чтоб не холодно было. Давай, танцы. Ой, зависла. Что это ты так зависла? Как это лапает. Ну до чего жена хороша? А вот наш энерджайзер подъехал. Гоняет каждые 2 минуты с этой, с тележкой. Забыла слово. Дорогие папа и мама, теперь вы знаете, где меня искать. Пусть вас не пугает, что я озорная. Зато холодным зимним вечером я свернусь клубком у ваших ног и согрею своим теплом
Жаль только с рыжим расставаться. Это мой хвостик, мы как неразлучники. Подумайте об этом. Я умею ждать. С любовью, ваша Кимба.